выучатся А ты что этого не снимала Снимала А понял Ну получается выучать прочав наверное еще с 2019 года но ну, просто у меня всегда была вот у меня такая вот черта характера что я всегда любил там вот я не понимал почему вот я когда приезжал в Василькивку и Василь... не Василькивка, сейчас скажу как там называется на ну, Василькив, Василькив. И смотрю, и там эти женщины, их э, ходят такие кабаны здоровой черной форме, и у них там по все четыре стороны. Да? То есть я говорю, так, а что вы я говорю, думал еще, а что вы за себя не заступать? Тогда подошел к э, торгожке, но ну, них там получается чехвостили по поводу того, что у них там нету каких-то там сертификаты какие-то, что-то они не, не надевают на себя. Я говорю, так а что вы молчите? Я говорю, почему вы ничего не делаете? А женщина, которая кофе продавала, у нее там маленький кофейный магазинчик, она говорит, говорит то не твое дело, говорит, лучше не власть, говорит. Вот, а я хотел, так давайте я буду что-то, вот у меня всегда был такой вот хист, там, с этими, ну, почему вы, вот, почему вы терпите, вот какие-то люди решили, что они выше, чем вы, а почему вы соглашаетесь с тем, что кто-то выше вас, вот, и меня всегда этот вопрос, он беспокоил, и э, мы родились на этой земле, вот буквально вчера видел историю, получается, у меня точка стоит своя на, на металлу, ну я, вот, и получается, я когда там все там аудит проводил, и смотрю, а машина тормознулась, и выходит, подъехала полицейская машина, выходит мужик, и уже выходит, уже он с этим, с ID-карткой, вот, с id выходит уже, и такой выходит... Я говорю, ты бы уже говорю, развернулся бы и задом выходил к нему, уже, чтобы все было <laughs>, по-честному, да, а что ты передал такое, что ты только наклоняешься, да, надо уже задом выходить, все, чтобы по полной программе, хоть не скрывай ничего, да, <laughs> зачем скрывать. Вот, и я вот как смотрел, наблюдал со стороны коммуникацию, то есть я вижу, что человек э, осознанно принимает себя, говорит, вышел раб, да, я принял, что я раб, мне нравится, чтобы быть рабом. И мне нравится, что вы со мной делаете все, что вы хотите, да. И вот меня удивляет то, что позиция многих людей, она в принципе в том же и заключается. То есть э, принялось, что мы э, физ. что значит нас надо еще хвостить и в хвост в гриву. Я недавно ехал в Никополь и общался тоже с одним представником э, особу повноваженных на выполнение забавязань перед народом Украины. О, там у нас вийшло двохмінутне відео, я просто заявив про свою правосубъектность. суб'єктність, і я сказав, що я вимагаю звер... звертатись до мене відповідно до мого правового статусу. Да? Тобто, і он там щось перевірив, і він говорить, що можна ваші дані. Я говорю, ну, дані фірми можна <смас> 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 Створено, да? ну, і то. Там багато фікцій є по поводу статусу людини і статусу особи. І він говорить, де ваша прописка? Говорю, а у людини немає прописки. Нема прописки. У людини немає прописки, у людини немає підпису, у людини немає прізвища. То есть эти все понятия, они стосуются к они не стосуются к Вот, и это очень важно различать. Вот, о чем мы, если захищать статусы людьми, то важно понимать и различать эти понятия. И потом он что-то посмотрел, проверил, и еще у него такой голос такой страшный. Вот. и потом проверил, проверил, и потом что-то у него там он посмотрел и махнул рукой. И, и, а рядом со мной сидел мужчина. И, в общем, чтобы вы понимали, он сидел, он вот так сидел, вот так, и возле лба держал паспорт. Это я рассказываю правду, И вот так сидит, вот так держит паспорт. А тот говорит, мужчина, говорит, мужчина, проснитесь. А он что-то там проборотал, проснулся, говорит, мне 61 год. Ну, я думаю, это уже пика, это уже изюминка мероприятия, думаю. Это же до чего же надо было до такого мыторства дойти, чтобы уже, ну вот, вместо того, чтобы если мы пришли на эту землю, да, то есть и пришли к властники земли, пришли, чтобы быть ближе к Богу, чтобы познавать свое призвание, чтобы реализовать его, а вместо этого почему-то почему приняли то, что нам навязали рабство перед какой-то системой, да, причем с системой империалистической и системой неоколониализма. А що, кстати, в сказано в декларації, про... декларації прав народів, або по-другому називається Алжирська декларація. Що у зв'язку з тим, що в світі панує імперіалізм та неоколоніалізм, ми, зап... ми запроваджуємо цю декларацію декларації прав народів. От. І кстати, там вказано, що кожен народ, де він не знаходився, він має право на визнання його правосуб'єктності. От, і це очень важливо, тому що польшому по счету, то що зараз это це просто колонізація. Тобто створюється економічна колонія, і відповідно всі, хто є об'єктами цієї колонії, вони є власністю, і значить вони є безправними об'єктами. Даже, даже ну, особими, да. То есть, особа, це теж фікція. То есть, вона стосується не суб'єкта, а вона стосується об'єкта. Значить, влада належить об'єкту, ой, суб'єкту. Суб'єкт розпоряджається об'єктом. І дуже важливо, щоб іменно створювати волевиявлення, есть, да? тобто, щоб заявляти про свій правий статус, заявлять про те, що ви хочете бути, що ви є людина, що ви народжені не просто. Вам дала життя ця система. Да, ж не зачинали там ці бюрократи чи там якісь держслужбовці. Чи... Ні, був Божий задум, матірка, батюшка вас зачинали, і ви народилися, прийшли на цю землю, як душа реалізована по образу і подобію Божого.